нас на ремонте микроволновка Samsung и с проблемой не греет. Поставили еду или чашечку воды, а она не прогревает. Ну давайте разберем и посмотрим, в чем дело, и попробуем устранить. Погнали. Выкручиваем шурупы на задней стороне. Оп, первый, второй, третий и по кругу. Все выкручиваем и снимаем кожух. Первым делом мы проверим нагревательную цепь. Это начинается с трансформатора. И потом, видите, предохранители. Потом идет высоковольтный конденсатор. И идет потом у нас магнетрон. Все это может быть где-то прогоревшее или просто не срабатывать. И магнетрон не нагревается. Если это все целое, перейдем к плате. Ну, теперь проверяем сразу предохранитель. И посмотрим, в каком он состоянии. Ставим тестер на прозвонку. И один щуп на одну сторону, а второй щуп на другую. Смотрите, прозвонки нету, это означает, предохранитель у нас пробитый. Выкручивается. Угу. Если видно, вот он у нас прогоревший. Ну, смотрите, предохранитель просто так не выгорает. Если есть где-то замыкание по цепи. И в любом случае сейчас проверим диод высоковольтный и конденсатор. Потом перейдем к магнетрону. Отсоединяем все контакты, которые подключены к конденсатору. Полностью сняли. Включили тестер на прозвонку. Если будет прозваниваться, то он будет пробитый. И также на корпус. Если не показывает, то это нормально. Ну, давайте на 200 мегаом выставим. 200 мегаом. Конденсатор у нас должен запитываться. Видите, запитывается. Все, это нормально. Конденсатор у нас исправен. Также можно диод проверить. Выставляем тестер на прозвонку. И также корпус и контакт. Видите, ничего не прозванивается. Это тоже нормально. Также можно выставить на 200 мегаом. И должно где-то примерно 16 показывать. Ну, здесь тоже нормально. Это означает, что у нас исправный диод. Переходим к магнетрону. Вставляем тестер на прозвонку. Все, и два контакта должны прозваниваться. У нас прозвонка есть, а на корпус не должна. Видите, на корпус у нас не прозванивается. Бывает, что магнетрон где-то пропускает. Он может быть чуть нагреваться, а внутри кабина не нагревается. Сейчас мы сделаем проверку. Отсоединяем два контакта от трансформатора. И на тестере выставляем 750 вольт. Вот мы подключили. И смотрите, чтобы они между собой не замыкали или об корпус. Подключили мы микроволновку к сети. И теперь нажимаем 30 секунд. И смотрите, у нас питание подается на трансформатор. Это означает, что у нас с платой все нормально. Все с этой системой, все хорошо. Отсоединяем от сети, чтобы на всякий случай, чтобы не ударило. И подсоединяем контакты обратно. Все подключили. И теперь наша задача восстановить предохранитель и попробовать, будет греть или нет. Для проверки мы намотаем чуть проволоки на предохранитель. Это так, на всякий случай, чтобы новый не ставить. Если где-то просто замкнет, первым делом перегорит этот предохранитель. Остальное у нас будет целое. Не накручивайте много проволоки, если тут чуть видно. Пару витков. И давайте подсоединим, проверим. Обязательно, чтобы проверить, надо накрыть крышкой. Запустили мы микроволновку. Она у нас начала гудеть. Поменяли мы магнетрон, поменяли мы конденсатор. Ну, ничего не помогло. Пришлось нам осмотреть всю проводку. Она оказалась у нас полностью рабочей. И осталось одно. Это у нас трансформатор. Мы его уже заменили. Он у нас, видите, без предохранителя. Ну, давайте проверим. Будет греть, гудеть и все остальное. Накрываем обязательно крышкой и запускаем. Поставили мы чашку воды для проверки, чтобы проверить, греется или нет. И давайте запустим. Включаем на 30 секунд. Ну что, давайте проверим.
вода нагрелась, это нас радует. Я не знаю, тут видно парки или нет. Надеюсь, у вас все получилось, как у меня. Не забывайте подписаться и поставить лайк. Если есть у вас какие-то вопросы, то пишите под видео в комментариях.